Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном, о человеческой жизни, мы поговорим с директором Музея истории Дальнего Востока имени Владимира Арсеньева Виктором Шалаем. Здравствуйте! Добрый день. Камин, чай, атмосфера такая хорошая. Как к вам лучше обращаться? По имени или по имени-отчеству? По имени. Виктор, а если прикрыть глаза и вспомнить детство, что помнится очень выпукло и ярко из детства? Дом в деревне. И все, что с этим домом связано. А детство – это счастье? Ваше детство сегодня как вспоминается? Как счастье? Ну, вспоминается как счастье. Осознается по-разному. А счастье детства из чего соткано? Оно обусловлено незнанием некоторых феноменов жизни, которые приходят позднее. Угу. Ребенок не знает смерти, боится в сущности того, что для взрослого человека не страшно, но в этом его преимущество ребенка. Безоблачен, он мечтает, в общем-то, только о том, чтобы все было хорошо, чтобы все были здоровы, все были счастливы. Если ссорятся, чтобы не ссорились, если болеют, то выздоровели. Детские мечты, детские молитвы, наверное, самые сильные, ровно потому, что они очищены от какой-либо накипи взрослой жизни. Мне так представляется. А Витя Шалай каким был в детстве ребенком? Послушным, с характером? Темпераментным. А в чем ваш темперамент заключался? Во всем. Не думаю, что я доставлял проблем больше, чем иные дети. Ну, не назову каких-то отличительных черт от своих ровесников. Все мы были, в общем-то, похожи между собой. Угу. Ну, из чего состоит детство сегодня? Маленьких, тогда огромных радостей совершить что-то, узнать что-то. В лучшем смысле обычный ребенок, который просто хотел жить. Мне очень нравилось жить. Мне было интересно жить. Угу. Мне было не страшно жить. Шалай Виктор Алексеевич родился во Владивостоке 21 марта 1981 года. В 2007 году окончил исторический факультет Дальневосточного государственного университета. Со студенческих лет работал администратором музейно-выставочного центра музея имени Арсеньева. В 2008 году назначен заместителем директора по проектной работе, в 2011 – директором Приморского государственного объединенного музея имени Арсеньева. Опираясь на стратегию долговременного развития, внес большой вклад в развитие музея. В 2005-2008 годах руководил фестивалем «Лабиринты острова Русский» на форте Поспелого Владивостокской крепости, который стал победителем 4-го грантового конкурса музейных проектов «Меняющийся музей в меняющемся мире», проводимого благотворительным фондом Владимира Потанина. Позже курировал и редактировал проект Элеонора Прей «Письма из Владивостока». Автор и соавтор множества выставочных и экспозиционных проектов музейных площадок в России и за рубежом. 1 марта 2019 года приказом министра культуры Российской Федерации назначен директором музея-заповедника «Владивостокская крепость», ставшего первым на Дальнем Востоке федеральным музеем. Член Президиума Российского комитета Международного совета музеев, член Совета при президенте России по культуре и искусству, входит в Координационный совет по культуре при губернаторе Приморского края, член Совета по стратегическому развитию Владивостока и комиссии по топонимике при главе Владивостока. Виктор, ваша мама ходила в море, когда вы были ребенком. Это наложило отпечаток? Подростком, да. Это наложило какой-то отпечаток на вашу жизнь? Что значит отпечаток? Это дало определенные воспоминания, которые для меня важны. Научаешься ценить то, что в обычной жизни не ценится. Тем более, что она же не моряк по профессии, она вообще педагог. Просто уйти в море – это было решение, продиктованное обстоятельствами времени. Для нас непривычны были столь долгие разлуки. Вот я это был новый опыт, который позволяет тебе понимать, насколько ты скучаешь, насколько ты любишь, насколько ты ценишь. Я люблю вспоминать это время. Любите? Да. Я поэтому люблю город Находку. После нескольких смен типов деятельности в море мама стала коком, корабельным поваром. И ее оранжевый, такой рыжего цвета танкер приходил в Находку. Если помните, когда подъезжаешь к этому городу, то есть перевал, с которого виден рейд с верхней точки. И автобус рейсовый, когда идет, он
проходит перевал довольно быстро. И вот я помню, что важно было не проспать, потому что можно задремать в дороге и просто проснуться уже на автостанции. Обязательно на этом перевале успеть схватить рейд вот так глазами и по рыжей расцветке успеть увидеть мамин пароход. Что он стоит. Ну да, такое предтеча встречи. Это такая вот несколько секунд перед тем, как твоя мечта сбывается. Сердце уже, наверное, как-то... Ну, конечно, ты скучаешь, и тебе кажется вот-вот. Ну, такое что-то очень трогательное, щемящее. Вопрос наверняка задавали вам, десятки раз. А почему музей случился в вашей жизни, и вы пришли туда едва ли не разнорабочим? Я увидел, Что-то там было я для увидел вас в этом смысл. интересного было? Увидел в этом смысл для себя. Ну, даже не увидел, а почувствовал просто радость от того, что я хожу на работу. Мне было совершенно не важно, чем я занимаюсь. А что там, какая атмосфера, аромат, я не знаю. Это невозможно передать. Это своя алхимия. Она или случается, или нет. Я знаю Алхимия. очень много людей, опытных управленцев, людей, состоявшихся где-то вовне, которые сделали попытку зайти в музей и не смогли. Это невозможно объяснить. Никто из моих коллег вам никогда не скажет формулу, потому что никто ее не знает. Но то, что музей по какому-то своему абсолютно неведомому принципу отсеивает людей, это факт. У него есть собственный какой-то эгрегор, который не потрогать, не увидеть нельзя. Как люди понимают, что они на своем месте. Тут есть над чем задуматься. Я видел очень много музейных профессионалов в своей жизни, просто я работаю уже довольно долго. И слово «судьба» или «человек на своем месте» я слышал очень часто в разговорах, когда люди вспоминали свои биографии в музее. Иногда люди приходили абсолютно из других профессий, за пределами исторического образования. Я знаю человека, который работал много лет судмедэкспертом. И сегодня продолжает работать в нашем коллективе замечательным музейным педагогом. Это не вопрос образования, это вопрос мировоззрения. И вот, видимо, где-то там есть причина, когда мировоззрение, пусть даже у юного человека, который совсем еще не видел жизни, имеет довольно своеобычный, но не уникальный опыт. Но его мировоззрение, оно совпадает с каким-то этим большим эгрегором, и тогда человек оказывается вот частью этого пазла. Но иллюзия, что человек выбирает сам, в случае с музеем. Музей выбирает. В какой-то момент ты обнаруживаешь себя лишенным возможности выйти за пределы, и самое главное, у тебя нет желания. Это счастье осознавания себя на своем месте. Возглавляемый вами музей стал одним из лучших региональных музеев в России. Мы проделали огромную работу за это время. Может быть, из того, что вас устроит, я вам назову мечту. Мы с коллегами в какой-то момент решили, что жить без мечты будет нелегко, потому что музей выбирался из долгого системного такого кризиса, который был обусловлен не столько людьми. Я с большим уважением отношусь к своим коллегам, которые руководили музеем до меня и которые были моими руководителями, когда я был младше по званию. Скорее, эти сложности были обусловлены совокупностью факторов, часто временем, экономической ситуацией. И решаться на комплексные изменения можно было только тогда, когда есть очень сильная мотивация. Что может быть сильнее мечты? Давайте мы поставим себе вот такую цель, может быть, чуть-чуть недостижимую, но мы сами себе докажем что-то, и мы миру докажем что-то, мы в любом случае плохо не сделаем. И получилось, это что-то, наверное, как у спортсменов, когда они тренируются, выставляя себе показатели на тренировке выше, чем физически можно достигнуть, по принципу, хотя бы постараемся. Так, наверное, и у нас. Мы начали, нам понравилось, мы не можем остановиться. И я считаю, что выигравших от этого огромное количество, исчисляется сотнями тысяч людей. Я очень горжусь тем, что мы сделали, и никому не позволю об этом судить поверхностно. Продолжите фразу. Музей-заповедник «Владивостокская крепость» – это что? Сейчас это часть огромного музея под названием «Музей истории Дальнего Востока», отдельный филиал. Вообще это самый большой рукотворный памятник за Уралом в нашей стране, что само по себе влечет множество поводов для удивления и восторгов.
Если уходить на какой-то такой метафизический уровень, то это суть города. Это то, что заключает в себе его характер. И военный же настоящий, даже если он в отставке, он же все равно военный. Если это почтенный пожилого возраста офицер, он же офицер. Он может наслаждаться заслуженным отдыхом, но каждую секунду своей жизни он будет проживать как офицер, он будет смотреть как офицер, он будет реагировать как офицер, и он будет поступать как офицер. Вот Владивосток, который давно уже не только военно-морская база, в сути своей вот такой офицер, который может, в принципе, на гражданской жизни и заниматься вполне светскими профессиями, но он будет оставаться офицером. Так и город. Ну, вообще города легче понимать, когда сравниваешь с людьми. Чтобы понять город, нужно представить его как человека. А сравните, с каким человеком Владивосток ассоциируете? Это какой? Такой молодой офицер как раз. Молодой офицер? Да, да. Он такой, сейчас только-только вылезает вот из такого подросткового возраста. Он не послужил же, в общем-то, так заметно. Он послужил как-то буднично. То есть он не боевой офицер. Он, если мы двигаемся по пути метафор, это не Севастополь, да, который может показать боевые ордена. Да, Владивосток тоже может показать ордена, и за ними будет стоять труд, и труд повседневный, труд тяжелый, но нет вот этой некоторой как бы предъявленности миру. То есть вроде бы отличный офицер, но в числе многих других молодых офицеров. Хотя по замыслу своему это все-таки третья крепость империи после Кронштадта, после Севастополя, третий в строю, и работу сделал хорошо. Но так устроено сознание человека, обывателя, что если нет смерти, значит нет смысла в жизни. То есть если не полита кровью, значит зря была. Вот так работает голова, и мы это видим на экскурсиях, когда у человека гаснет интерес, когда он понимает, что сейчас не будет никаких доблестных сражений. Про малую землю не расскажут. То, что я говорю, я вот то и имею в виду. Если ты человеку не предъявишь жертв, то, обладая художественным мышлением, он не поймет, в чем замысел, в чем тогда величие замысла. А разве все это не для того, чтобы победить в войне? И тогда приходится человеку объяснять, что победу в войне можно обеспечить по-разному. Можно не допустить войны. Разве это не победа? Самая прекрасная победа. И в этом смысле Владивостокская крепость, она про мир, она про сохранение мира. Однажды мне один очень умный человек в своей профессии сказал: помни, что если кто-то получает в одном месте ордена, то значит кто-то в другом месте плохо сделал свою работу. Возразить трудно. Поэтому, когда пожар, то автоматически вопросы к тем, кто отвечает за предотвращение или профилактику пожара. Это не умаляет подвига тех людей, на которых выпала тяжесть принимать удар. Они делают это с честью, получают свой орден. Нет вопросов к этим людям. Есть вопросы к тем, кто по соседству знает и, может быть, молчит, что дело в том, что он проглядел. И сейчас на его коллегу падает двойная нагрузка и, может быть, даже вопрос жизни и смерти. Это очень важные моменты, которые тяжело разъяснить в экскурсии, тяжело разъяснить в рассказе. Этому нужен очень серьезный такой осмыслитель, какое-то художественное описание. Самое подходящее – это, конечно, кинофильм или художественная литература. Вообще люди, которые живут у нас в стране, россияне в широком смысле, это люди художественного мышления. Для них понятней, если это Лев Толстой. Согласен. Вопрос в том, что он как бы один, и он как бы то, что успел, то и написал. Ну, понятно, что им не ограничивается, но хотя бы Лесков. Виктор, не раз приходилось слышать мнение, что культура должна себя окупать. Я думаю, что это говорят люди, которые не очень понимают смысл слова «окупать». Должна приносить прибыль, там все. Прибыль странно всегда звучит. Откуда это
всеобъемлющее желание выжать копейку из всего, из чего только ее можно выжать. Если вы хотите моего мнения, Ваше мнение. нет, не должна и нет, не будет. Как только это будет сводиться к деньгам как показателю качества работы, это превратится в индустрию развлечений и убьет вообще весь смысл происходящего. Ну нельзя же просто своим влечением к деньгам, если хотите, алчностью, или просто неопытным управлением погубить то, что существует сотни лет. Скорее всего, это просто не получится, но нанесет определенный ущерб. Можно выстраивать разумный баланс. И нужно выстраивать разумный баланс между расходом и доходом, потому что культура – это дорого. С точки зрения инфраструктуры – это дорого. Всегда есть какое-то компромиссное решение. Вообще компромисс – это великий жанр. Великое дело. Вы были, по-моему, техническим редактором книги «Письма из Владивостока» Элеоноры Прей, американки, которая жила когда-то в нашем городе. Чем она вас зацепила, эта история, что вы вот так не подошли? Ну, представьте, что вы Буратино, который нечаянно носиком прорубил окошко в неведомый, абсолютно самостоятельный, полный героев мир. Такой эффект. Но он, я так понимаю, случился не только у меня, а у всех, кто открывал книжку. Ну, зазвучала целая эпоха. Голосами многих людей, для которых не было никакого шанса сохраниться в нашей памяти только эти письма. Это просто, ну, как будто бы... помните мюзикл «Поющий под дождем»? Нет, честно. Есть такой прекрасный американский мюзикл с Джином Келли. Так там показывается судьба нескольких актеров в момент, когда появляется звуковое кино. Так вот, это примерно так. На наших глазах немые картинки, фотографии, к которым мы все уже привыкли, в общем-то, вполне предсказуемый набор открыток, ну, просто ожили. Вот у меня было ощущение, что кто-то махнул дирижерской палочкой, и все декорации ожили. Оказывается, это не декорации, это не просто контур на фотографии, это человек, он идет на тебя, и она про это пишет. Бытовые истории она писала своим друзьям, просто вот описывала свою жизнь. Элеонора Прей открыла дверь в мир вот тех самых маленьких людей из прошлого, которые на самом деле оказались не маленькие. Не надо стесняться понятия маленького человека или обычного человека. Нужно бояться понятия лишнего человека. Это страшно. А обычный или маленький человек – это все мы. Это все мы и есть. Вы рано потеряли отца. Что вместе с ним ушло из жизни? Отец. Все, что олицетворяет отец. Мне больших трудов стоило вернуть его из небытия. Он умер довольно рано, но это же не значит, что его не было. Совершенно не значит, что я в нем не нуждаюсь до сих пор. А сколько вам лет было? Когда? 7. 7 лет. А вы его стали возвращать из небытия, будучи взрослым? Ну, когда обида прошла. Почему тебя нет? Ну, конечно. Ну, что ребенку объяснишь? Нет и нет. Ну, может, про это ни с кем не разговаривать, но это формирует его потом. Поэтому заполнить эту пустоту, выстроить какой-то диалог с ним невидимым или с видимым. Я тоже часть его. Это задача, уже такая интимная задача на жизнь. Можно всю жизнь на это потратить. В любом случае все усилия будут не зря. Потому что совершенно бесполезно протестовать против смерти. Это часть жизни. Ну или, так скажем, ее естественный финал. Замыкаться в себе тоже, наверное, не выход. Потому что образ отца, сочетающий в себе, может быть, не только то, что ты о нем знаешь, но и то, что ты о нем хочешь знать. Тоже форма диалога, кстати. Он, может быть, не был таким, каким я его себе представляю, но когда я себе его представляю и наделяю его какими-то качествами, он есть. Это тоже его продолжение жизни. Когда сегодня вы приходите к нему на могилу, вы какой-то можете с ним внутренний диалог вести? Ну, я не расстаюсь с ним. Не расстаетесь? Нет, я так построил отношения с собственным отцом. Это уж совсем интимно, но раз уж вы спросили, ну, в том, Я понимаю. в смысле этого слова, он не умер. Я могу видеть много проявлений его жизни. Ну, я сам, как я уже сказал, есть продолжение его жизни. Это же глупо отрицать, правильно? Я ищу какие-то черты, которые меня с ним роднят. У меня нет скорби
Ну, потому что время для скорби прошло. Похожее состояние, как тогда, когда мама уходила в море. Она просто сейчас была не здесь. И когда она мне была очень нужна, я с ней просто разговаривал. Я думал о ней, и она была здесь. А за что вы благодарны своей маме? Вот однажды и навсегда. Я хочу, чтобы она знала, что я за все ей благодарен, совершенно искренне. Она знает за что. А вы хороший сын, как вы думаете? Я стараюсь таким быть. У вас есть человек в жизни, которому вы при встрече не подадите руку? К сожалению, да. За что он стал нерукоподаваемым? Ну хорошо, побегаем по этому минному полю. Предательство – наихудшая, наиотвратительнейшая форма проявления человеческой натуры. Отмыться практически невозможно. Это очень плохо. Мне очень жалко людей, которые сознательно или подсознательно переступили эту границу. Большое количество вопросов, которые мне приходится решать, зона ответственности, которая действительно большая, встречает меня с разными людьми. И да, к моим 40 годам у меня есть разный опыт. Я его уважаю и люблю. И да, есть люди, которым я не протяну руку, потому что эти люди не показались мне такими, а были такими. Ваши слезы близко? Вы можете от чего-то заплакать? Очень много. И, кстати, не стесняюсь этого делать. От фильма, от книги, от каких-то эмоций? Или прям бронхами можете По-разному. проплакать? По-разному. Ну, можно плакать на взрыв, это уж какая-то совсем там отдельная история. Давайте не будем про нее говорить. А если прослезиться, ну, искренне совершенно, от умиления, от радости, от трогательности момента, легче легкого. Я очень рад, когда у людей что-то получается. И я терпеть не могу быть свидетелем чужого провала. И это так обременительно видеть, когда человек теряет лицо. Я просто начинаю ругать себя за то, что я вообще свидетель этого. Почему я здесь оказался? Да, я терпеть не могу вот эти все ролики, которые есть на видеохостингах, где собирают там разные ошибки, например, телеведущих, или посмотреть, в какую смешную ситуацию попал артист, и у него выключилась фонограмма. Меня мало интересует, почему он поет под фонограмму, и не мое дело. Но как можно ликовать, когда человеку откровенно плохо? Это не мой вопрос, но он мне нравится. Если вдруг когда-то вам доведется встретиться с Господом Богом, что вы ему скажете? Спасибо. С кем из исторических личностей вы бы хотели пообедать, если бы это было возможно? Вот я бы с Элеонорой Прей пообедал бы. Я так много читал ее писем, что она мне уже как родная. Я очень много нырял в ее прошлое, довольно много времени провел на ее родине, и мне уже надо как-то во что-то это конвертировать. Разговор был бы идеальным. Блиц-вопросы, Виктор. Какой у вас рост? 196. Вы употребляете ненормативную лексику? Бывает, конечно. Но там, где нельзя применить другие слова. Когда вы первый раз поцеловались? Я помню, это было накануне 1 класса. Но это как у Тома Сойера, это же про классическая история про Бекки Тэтчер. Смущаясь, поцеловать в щечку и убежать домой. Да, мне было 6 лет. И потом выяснилось в 1 классе, что мы одноклассники. Мы пришли на линейку, и я увидел свою Бекки Тэтчер. Она стояла с большими бантами, и мы проучились лет 7. Но там как-то все довольно быстро улетучилось. Но это классическая история из Марка Твена. Милосердие или справедливость? Что выберете? Милосердие. И последний вопрос. Чего вам хочется от этой единственной жизни? Хочу видеть, не терять и до последнего держаться за смысл этой жизни. Иначе она просто станет бесполезной. Тогда уж просится еще последний один вопрос. А смысл жизни для вас в чем? Прибережем для следующего разговора. Хорошо, спасибо. Пожалуйста. Это был Виктор Шалай. Мы говорили о самом главном и интересном, о человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.